Ну что, друзья, короче, съездил я в автосервис. Так, друзья, всем привет. Всем привет. Съездил я в автосервис, сейчас приехал домой быстренько перекусить и поеду в другой сервис. Короче, история моего стука проста до безобразия. Когда я сам с отцом менял стойки стабилизатора... Вот прям на днях. Вот, прям недавно. Я их затянул, сколько у меня было силы. Ну, то есть я, парень, вроде не слабенький, я думал, нормально, что там... Затянул так ключиком своим рожковым, и все, и катался. И у меня вот недавно, на той неделе, все сильно загромыхало, застучало. Я думал, все, капец, хана рулевой рейки. Я думал, уже все, мы приехали на 30 тысяч. Я записался в сервис, поехал. Перед тем, как уезжать. Ну да, нам уезжать сейчас далеко-далеко, 4000 километров, нифига себе. На этой машине ехать. И, короче, приехал вот сейчас в сервис, говорю, так и так, беда полнейшая. Они такие, ну, давай смотреть. Разбираем. Я говорю, ну, разбирайте. Чтобы вы понимали, снять и поставить назад рулевую рейку 4500 стоит. Ну, сняли они ее, посмотрели, рейка в идеальном состоянии, она уже отремонтирована была недавно, оказывается, предыдущим владельцем. И дело не в ней, она не стучит вообще практически. Ну, там легкий стук есть, но они говорят, это вообще не то, про что ты нам рассказываешь. Короче, оказалось то, что вот я менял запчасти, стойки, стабилизаторы, они просто открутились от вибрации. Вот такие вот дела, они говорят, каши ты мало ел, дружок. Давай 7000 за то, что мы тебе все это сделали. Я, короче, сэкономил. Ну, там не только за это, там ну, залили да. Еще жидкость, конечно же, они же сняли жидкость, когда снимали рейку. Проблемы, вот это вот. Да, диагностика. Знаете, ребят, дело в том, что когда Саша мне писал то, что вот там забрали рулевую рейку, отнесли ее уже, ну, к ним там в комнатку, грубо говоря, чтобы решить эту проблему, проверить, да, что не так. Он подошел к другому мастеру, который находится в соседнем гараже, как бы, как это, соседние ворота, бокс, да. И говорит, типа, а давайте вы мне, вот я делал, вы мне там это вот доделаете, поменять дополнительно еще. А ты сказала, одну ты не доделала. Да не, это другое. Это другое ну, вообще. в общем, и вот так вот они, по сути, проблему и нашли, потому что другой мастер еще подошел и начал смотреть еще тоже в чем дело. В итоге там 3 бокса. И все мастера собрались, да, к моей машине. В итоге все трое ковырялись с его машиной. Вот, ну, короче, ничего, рейка в идеале, подвеска вся в идеале, ехать можно спокойно кататься, на мой век хватит. Бабахну, а то нормально. На мой век. Нет, другой вопрос. Вот. Короче, зарядил я немножечко денег опять в нее. Сейчас еще поедет она. Сам дурачок. И заехал по пути домой в сервис по кондиционерам. Сказали, через полчасика подъезжайте. Я говорю, окей, я как раз пообедаю. Вот приехал домой, сейчас пообеду и поеду обратно к ним. Вот. Ну, короче, сам дурак сэкономил 2000. Влетел на 7. Вот. С этой машины это так не прокатывает, как с 4. Зато я теперь полностью спокойно уверен, что рулевой механизм у меня весь, вот прям от самого руля до самых колес, все в идеале. Вообще все просто в идеале, в полнейшем порядке. Ничего там ремонтировать, чинить не надо. Все звуки-стуки ушли, когда они мне все затянули, все гайки. Вот. Ну, сейчас короче, это уже ничего не стучит. Нет. Да? А вообще плывет теперь, как кораблик. Ну, они мне рейку еще ослабили маленько, чтобы руль полегче стал. Перед тем, как мы ее купили, ее сильно затянули. Не, оказывается, нет. Это ее, когда в прошлый раз ремонтировали, ее перетянули сильно. И прошлый владелец так и ездил. Да, ну, это мы в версии просто выдвигали, а оказалось совсем все иначе. Вот, короче, сейчас обеду и еду кондиционер чинить. Посмотрим, что будет еще с кондиционером. Расскажи вообще про кондиционер, про первый сон, куда мы ездили. Короче, у нас в Самаре я нашел на Авито мастера. Он вроде там супер-пупер, вообще специалист. Просто сказка вообще. Все отзывы о нем хвалебные только. Я думаю, ну, надо к нему и ехать. Зачем, типа, экономить на этой машине. В итоге я приехал к нему первый раз, он меня записал по телефону на вторник, на утро. Я ему звоню во вторник утром, потому что мы договорились созвониться с ним во вторник утром. Он говорит, все, приезжайте после обеда. Мне на работу как бы сегодня, а он говорит, после обеда приезжайте. Ну ладно, я перенес все свои дела, поехал к нему. Он вышел, подходит ко мне, что у вас случилось? Ну ладно, думаю, в третий раз тебе расскажу. То есть я ему первый раз все рассказал. Ребят, только сервис. Кондиционерами. Да. То есть это целый сервис, только кондером занимается. Первый раз я ему по телефону все рассказал, второй раз я ему во вторник утром все по телефону рассказал, третий раз я ему рассказал, когда приехал, что у меня случилось. Он говорит, давайте на следующий вторник перенесем.
Я просто весь день потерял из-за него. Думаю, ну ладно, мастер слишком занятой, очень хороший. Ладно, перенесем на следующий вторник. В следующий понедельник вечером я ему опять звоню, у него опять мой номер не записан, он опять у меня все переспрашивает, я ему 4-й раз рассказываю, думаю, ладно, бог с ним, занятой человек, с кем не бывает. Оказывается, он вообще ни сном, ни духом, но записал меня опять на вторник. Приехал я во вторник, меня в записи нет, он опять не понимает, кто я и что я, он опять у меня все переспрашивает, я ему рассказываю опять все это 5-й раз. Он так неохотно поглядел, сказал вот это поменять, радиатор кондиционера. Ну, я поехал, купил радиатор, поменял его, там 2 болтика открутить, закрутить, ничего сложного сам. И мы что-то посовещались с Ксенией, и она говорит, нефига к нему ехать опять, какой-то он мутный. Вот, и я очень сильно этим расстроился, я потерял целых 2 дня, я потерял кучу нервов. Не 2 дня, 3 недели. Ну да, это 2 дня рабочих, а еще я ждал 3 недели без кондиционера все это. Вот, и, короче, мы решили съездить в другой сервис, отец нашел там еще сервис, как раз вот около моего дома, прям недалеко, здесь гостиница моя, если кто в Самаре живет, тот должен понять. Вот, я сейчас туда заехал, они говорят, все, окей, через полчасика приезжайте, назвали мне конкретные цены, что сколько стоит, назвали мне конкретный перечень работ, которые они будут производить. В том сервисе я потратил 300 рублей, то есть я деньги там не потратил, 300 рублей один раз он с меня за диагностику взял, вот, и выявил радиатор, оказалось, что это не радиатор, потому что я его... Да, когда я его снял, он просто идеальный. Ну ничего, радиатор все равно, у него соты были помяты, его все равно под замену надо было. Я не жалею, я бы так его все равно менял. Вот, но, в общем, сейчас заехал в этот сервис, тут уже конкретно все сказали, что будут делать, и после того, как я к ним съезжу, я вам расскажу, что у нас с машиной по кондиционеру. Если мы его починим, то в нашу поездку мы полетим вообще максимально комфортно, потому что подвеска вся сделана, мотор мы, делали, когда только машину купили, мы там немного намотались на мотор. Кондиционер тоже сейчас, если сделаем, будет вообще сказка, и у нас, считай, вся машина полностью в идеале. Вот. То есть у меня сейчас из неисправностей это только кондиционер и, по внешке, по кузову, там сколы, тут ржавчинка, там подкрасить, тут переварить. Короче, вот так. По технике все в идеале. Вот. Такие дела. Сейчас ждет пельмени и выезжают. Да, сейчас кушаем пельмени и едем обратно в сервис. Ты кушаешь, я уж не буду. Ребята, у нас уже вечер, мы решили выйти погулять. И Саша хочет рассказать, что у него там было с кондиционером. Короче, компрессор лопнул, сам корпус. Сказали, покупай новый и бэушный не бери, потому что это лотерея огромная, и денег потратишь больше, чем сразу купишь новый. В итоге поехал к пацанам в магазин, где обычно беру запчасти. Заказал новенький, через 3-4 дня он придет. За 16 тысяч, короче. Да, дорого, конечно. Ну, сначала он домой приехал, начал все варианты смотреть, может быть, от другой машины, от Фокуса, от Ford Фокуса. Но он, короче, 100 пудов не подойдет. Ну, подойдет, там колхозить надо, химичить, а кто этим будет заниматься? За 10 тысяч. Вот, и в итоге, когда уже перед уходом поехал термосы еще отправлять. Да, кстати, еще 2 продали. Уже 4 за сегодня, получается. Продали. Вот, и говорит такой, ну что, покупаем, не покупаем? Я говорю, на, деньги езжай, говорю, пойди покупай. И все, он это заказал. Саня говорит, я заказал. Ну, для меня счастье, для меня моя машинка-то это как хобби. Я очень ее хотел давно-давно. Очень хотел до идеала довести, как только купил. И вот у меня уже почти все на верном пути. Короче, это какая-то, знаете, вот, когда коту делать нечего, вот у меня то же самое с машиной. Вот. А сейчас пошли гулять. У нас хорошее настроение. У тебя? Ходим по шведской слободе. Обсуждаем нашу поездку ближайшую. Вот. Ну и просто погодой наслаждаемся. Пока ветерок дует, прохладно. Прям класс. Сейчас в лес, наверное, сходим еще, кстати. У нас здесь, вот вы видите. Ну пошли, зайдем туда как раз. Покажем. А мы были там и показывали. Ну сейчас, может быть, зайдем. Ну мы были уж когда. Куда? Зимой. Давным-давно. Тут рядом с лесом вообще просто пахнет так. Да? Ну, и прям прохладой еще отдает. Мы так. недавно на работу ехали через Кошелев парк. Там тоже, получается, мимо такого же леса едешь. И отец сказал, что вот здесь каждый раз едешь утром и свежестью лесной пахнет. Ага. И правда, вот этими дубами. Вон там белочки часто бывают. Я когда если хожу, гуляю. Вот. Классно. Вот так вот мы заходим в этот лес. Ой, господи, мне страшно. Здесь очень много народу гуляет обычно.
И поэтому страшно. Мало ли, из-за какого дерева сейчас кто-нибудь выпрыгнет и напугает меня. Да, решили мы, короче, пройтись прям по лесу. Комаров покормить. Да, я тоже об этом думала, что сейчас комаров кормить будем. И мы сейчас прям по лесу к торговому центру выйдем, куда мы и шли, собственно. Да. Через сколько закат-то будет посмотреть? Я говорю, без 15:07. Блин, что-то мало времени. Я думала, мы больше гулять будем. Ой-ой-ой-ой. Страшно. Страшно красиво. Ой, да, страшно красиво. Ну, мы, когда обычно гуляем, если здесь, то тут в основном, конечно, с собаками такими большими гуляют, с которыми не страшно гулять. Вот и все. Мы сделали еще 10 шагов примерно. И дошли вот до вот этой тропинки уже. Здесь мы зимой фотографировались. Да, зимой здесь фоткались. И видео снимали тогда. И тут же, как бы зимой на лыжах ездят. Люди, но не мы. Люди, да, но не мы. И туда дорога идет длинная. Там иногда повороты в лес есть. И туда. Получается, туда нам в Мекку, а туда в никуда. Ну, там что-то есть. Но что, мы прям до самого конца... А, доходили мы с тобой, по-моему, один раз. Да, Брыхта. Потому что там железная дорога проходит. Да? Вот. Теперь дойдем до туда до конца. Если по этой дороге идти прямо, никуда не сворачивать, через пару дней, наверное, на дачу выйдешь. Ну, там пару раз надо будет повернуть, правда? Не, я имею в виду прям идти. А как раз он где-то там, примерно. Ой, комар. Ой. Побежали отсюда. Господи, я так напугалась, ребят. Ой, мне сейчас сердце выпрыгнет. Не бойся, дружок, мы не будем так. Ёжик. Ой, на снимать, у меня рука дергается. Смотрите, какой дружочек, пирожочек тут красивый, маленький. Ой, привет. Чем там пахнет? Конечно, такое чудо природы мы тут встретили. Идем, и что-то шевелится. Я думал, какая-нибудь ящерка, а тут вон. Я думала уже. Здоровенный еж. Тихо. Типа его нет. Ты спрятался там? За травку, за кустики. Давай. Если, говорит, я вас не вижу, значит, вы меня тоже не видите. Видит он нас. Этот жук хитрый. Все, давай, аккуратнее, пирог. Пирог? Пирог. Все, пошел. Сейчас застрял, мы пока в Телеграм снимали. И ушуршал. Все, спрятался. Короче, ребят, даем мы драпу из этого леса, потому что комары замучили. Вот, и здесь вот она уже мега. Да, вот так вот выходишь, бац, и мега. Вот так вот, вроде живем в городе, да? Оп. А вроде и в лесу погулять можем. Леру. Поэтому мы, собственно, и не выбирали дачу рядом с лесом, потому что нам было это не принципиально. Ага. Лес у нас рядом с квартирой есть. Пришли мы на площадку, типа, закат встречать. Ну, не знаю, дождемся мы его или нет. Здесь сплошную нарисовали. Ой, теперь с второго ряда залетать не получится. Получится, конечно. Ой, сидим, смотрим на наш город чудесный. Здесь Новая Самара. Здесь вот гостиница «Моя», то есть мы на самом въезде в город Самара. Вот. И туда вот, если вы загуглите, напишите Самара, да, Самара крутые ключи и напишите типа немецкий концлагерь, у вас вид сверху будет абсолютно одинаковый. Вот. Старый дебильный прикол. Вот, вообще-то его запретили, да, если ты не знал. Кого прикол этот? Да. Что-то там
Я разрешил, не переживайте, можете гуглить. Даже фотки везде все поудаляли. Вот. То, что вот этого прикола. Сверху, короче, плотные застройки, она одинаковая, что в Кошелеве, что в концлагерях некоторых немецких. Ну как, похоже, скажем так. Вот. Но на самом деле прикольный район, молодой очень. Жалко, кстати, то, что нету деревьев, но они все посажены, очень долго растут просто. Да. За столбом ты нас видишь? Где за столбом? Ну ладно. А, да, ну они молодые, все равно, очень молодые деревья. Ну, они трехэтажный дом уже. Ну они маленькие, все равно узенькие. Вот. Но зато ништяк. С Ну, парковками да, проблем нету, потому что здесь всего типа трехэтажные дома, и места всем хватает. Я вот как во сколько только не приезжаю домой, у меня всегда место под окошком практически есть. Никогда не было проблем с этим. Ну, да, просто не у нашего подъезда, а у ну да, у стоит. следующего, не у второго, опять а же, у у нас третьего. квартира, у нас утопленная, вот это вот место. А если бы мы были бы как и на съемной как квартире. обычно, да, тогда там весь двор было бы видно. Да. Вот. Дороги ремонтируют. У нас всю дорогу сейчас от нашей дачи и прям до нашего дома всю отремонтировали. И туда до поста ГАИ тоже. Весь въезд в город, всю трассу, все реконструируют, все ремонтируют. Сказать, где пост ГАИ? Вот там, короче, где-то пост ГАИ. Ну, там все равно не видно. И вот эту вот всю дорогу, это вот всю трассу, и она уходит. И вон туда вон мы уезжаем, да. Ксюх очень крупно. Вот ее все отреконструировали в этом году, все сделали. И там сейчас, когда развязку закончат делать в районе Красного Яра, вообще будем летать просто минут за 15, наверное, от нашей квартиры до дачи. Сегодня такая погода хорошая, да? У меня вот лицо блестит, хотя я искупался. Короче, сидим, кайфуем. Нас не отправляют учиться в лоб, мы не одеваемся в бутике, но наши папы не работают в банках, и мы не катаемся на иномарках. Мы отдыхаем на южных курортах, загораем на даче, в сланцах и шортах. Мы не едим в дорогих ресторанах, редко бывает деньги в карманах. Как будто эта жизнь погорает, здесь без ключевых чувства. Открой терпение, сорвите культуры, какие пацаны открыты просторы. Ветер срывает листья с деревьев, уже плывут облака. Пацаны смотрят вдали, верят, но трамвай не едет пока. Зацени, здесь реальные пацаны, за моральное здоровье нации. Зацени, здесь реальные. Дождались мы заката, зашли, купили по мороженому и идем домой теперь отдыхать. Ой, как вам скейтеры? Встретили ребят, подошли, попросили, чтобы они нам показали какие-то трюки на камеру. Пацаны там покатались немножечко, повыпендривались. Блин, молодцы, вообще классно, прикольно. Мне нравится, что у нас вот здесь столько много детских площадок разнообразных. Там вы видели и футбольная секция для малышей, совсем для крохотных. Мне очень нравится, что у нас в Кошелеве очень много таких площадок и всяких разнообразных мест, где дети могут заниматься. Там, видите ли, и малыши футбол гоняют с тренером, и пацаны на скейтах, на самокатах гоняют. Короче, вообще классно. Мне нравится. И у нас баскетбольных этих площадок море, короче, супер. И там аллею ремонтируют еще. Да, вот. Сейчас идем в фабрику качества за лимонадом вкусным. Я тебя не показывала. И зрителям не показала. Во влоге скоро увидишь. А, показал зрителям? Да.